На прохання не зупинитися, вона не зупинилася. На прохання зупинитися була запущена граната в сторону блокпоста, відкритий вогонь. Після чого який несе службу на блокпості, дав сигнальну ракету оперативній групі, яка знаходиться в секреті. І зустрів бій. Тобто вони дали нормальний відпір, що терористи зрозуміли, що тут їм не вийде взяти цей блокпост і почали відступати. Але Секрет. оперативна група спрацювала миттєво. Спрацювала. Не, ну, в принципі, я вважаю, що це було як треба, тому що е я навіть, коли машину затримав, я навіть не встиг подумати, там, ще щось, тому що мене вже витягували з машини. Тобто, я навіть не встиг вже щось з себе до, до кубки зібрати, Важно, емоції мої. Наші хлопці, які тут прийшли, в принципі, немало, прийшли, вони все на все сім днів, прийшли навчання. Но, я думаю, що якщо вони вже з таким завзяттям своїх інструкторів... Витягли, так що їм в руки попадеться сепаратист, то йому буде дуже страшно. А ще задача зайти в здання, вивести заложников і понести по Хлопці, зараз все.

основного, чтобы нового, где вы видели, где было задержание машины. Есть две команды, синяя, о, желтая и красная. Одна команда находится здесь, другая находится во втором. Вы можете наблюдать замаскированную палатку, которая проживает здесь не состав. Да, здесь также пулеметные гнезда, лежки для круговой обороны в случае нападения на лагерь. Каждый э, боец имеет свое место, он ознакомлен с ним. В случае тревоги он занимает стрелковую позицию okay. и, соответственно, ведет бой. Okay. Вот, почитаемся. Okay. чай, ветки малиновые, все остальное. Проходите, пожалуйста, за мной. Это палатка место расположения, где, где, мы живем. Хорошо. У вас светло, ⁇ -мо ⁇ У вас светло, ⁇ -мо ⁇ Хорошо, хорошо. Вот. вот такое вот расположение. Ребята знают и обучаются, теперь уже знают, как защитить себя от холода, как высушить свои личные вещи, как обезопасить себя от возможности там, заболеть и что-то прочее. То есть каждый начинает уже понемножку беспокоиться в первую очередь о себе, а потом уже о своем товарище, для того, чтобы подразделение несло нормально службу, никто не выпадал, никто не, не кашел, не болел. Вот мы с вами имеем полноценный на 12 человек блиндаж. В него можно Можете туда Немного туда зайти, зайти да, не стесняйтесь, там Сепаратист, сепаратистов, сепаратистов нет. нет Проверено. Ну, не так резко, что там, есть кто-то? Да нет, желающих больше нет. <связать> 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 на 12 человек. Ну, в среднем, а двадцать, да, на можно на и группу, больше. в группе да. есть, группа на данный момент состоит из 12 человек, поэтому блиндаж рассчитан. Сколько, Сколько времени времени строили блиндаж? Быстро. Все облаштования табри, облаштования блокпоста и прочие <связать> организационные вопросы заняли у ребят 4 дня. Учитывайте, что большинство из них никогда ничего подобного не делали. Сейчас таким он не может сделать этого. Да? Да. <laughs> И приезжаем в этот лагерь, говорит. Мы в субботу варили. Ешь. Варили борщ. Варили? У нас сегодня открытие нашего лагеря, который мы строили сами абсолютно. То есть мы тут уже находимся. В общем, 7 дней, как бы. Я тут 4 нахожусь дня. И как бы мы сейчас готовим спецподразделение из нашего батальона, у нас, грубо говоря, 407 человек в штате. Из этих 407 будет отдельно отобрано 30 человек, которые будут составлять собой спецрота. Это спецрота будет называться «Тень» батальон «Киев-1», и туда будут как бы, входить избранные. Это будет штурмовая рота, которая будет задействоваться только в экстренных ситуациях и в экстренных случаях. Жень, еще вопрос, как правило, добровольцев очень тяжело оформлять, тяжело оформить на них, получить на них оружие. А если формируется такая новая спецрота, какой, ну, вот какой вариант, насколько ближе. А, ну, вот, насколько быстро их можно будет оформить, и, собственно, получить для них все необходимое, чтобы они чувствовали себя хоть в какой-то безопасности, учитывая, что добровольцам в принципе сложнее. Ребята у нас оформлены. В эту роту набираются уже как бы ребята из батальона, которые были и в АТО. То есть это набирается из профессионалов профессионала, в те, которые были в АТО. То есть новобранцев будет очень мало в этой роте. Только те, которые себя очень хорошо проявят. С оформлением у нас проблем никаких нет и не было, потому что МВД всегда содействовала нам в быстром оформлении, потому что там с пониманием относятся к нам, что ребята, те, которые хотят пойти на передовую защищать свою родину, они как бы не должны выстаивать в очереди и с кучей бумаги, бумаги добиваться непонятных подписей и проходить там неизвестно что. То, То есть, как бы, у нас оформление там не 5 где-то где ну. Скажите, пожалуйста, сколько сейчас людей живет в лагере, сколько из них в новенькие? На данный момент у нас сейчас 128 человек. Новеньких тут, о, ну, человек, наверное, 20. А остальные 100? Нет, 28 человек. А, 28 вот тут человек, 28, 28 человек. 20, а, Да, и, и 8 это уже как, те, которые как бы были с самого начала в батальоне, побывали а, в зоне АТО. То есть. А сколько сейчас в зоне АТО находится из батальона? В зоне АТО э, у нас часть батальона, сейчас вам скажу, примерно где-то человек 35 находится там, немного, потому что большую часть мы вывели, потому что там, как бы, нам надо находиться в, на данный момент то есть, на территории Киева, для того, чтобы производить патрульно-постовые функции свои непосредственно, потому что очень много оружия заводится на территорию города Киева. Э, у нас блокпосты вокруг Киева, на которых стоят наши бойцы. Мы проверяем, делаем осмотр автомобилей, которые заезжают в город. Выявляем очень много оружия, очень много взрывоопасных веществ. То есть, как бы, есть работа. И в АТО они тоже в освобожденных городах? И в АТО тоже в освобожденных городах. Mm -hmm. То есть, мы спецподразделение МВД. Мы там вначале были в первых рядах. То есть, как бы, мы взяли те города изначальные, которые как бы, были самые проблематичные. Там Славянск, Краматорск, Николаевка. И, как бы, остались уже в них охранять охранять. То есть, за -за -за зачищать, защищать зону от сепаратистов, от террористов. Что сподвигло ситуация в нашей стране? Кто-то должен защитить нашу родину, поэтому я думаю, каждый мужчина должен внести какой-то свой что это защита защиту нашей родины. То есть я сюда приехал, сейчас получу определенную подготовку, думаю, чтобы не теряться, если что, и быть готовым ко всему, даже к самому худшему.